премиальная модель Ararat. Газовый стол-камин защищается каленым стеклом. Есть декоративные камни. Также есть автоматический розжиг огня. Регулировка высоты огня подпитывается газовым баллоном. Столешница выполнена из натурального камня. Ножки из круглых труб. Размеры изделия чуть больше 2 метров в ширину. И все это защищается огромным чехлом. Возможно исполнение по вашим размерам и по вашим пожеланиям.